Итак, друзья, всем привет! Давненько у нас на канале не выходило видео. Не помню уже даже сколько, но перед Новым годом. Кстати, прошедшего с Новым годом, потому что не было времени даже поздравить сферу своей деятельности, потому что очень сильно я был загружен работой, и потому что я звукорежиссер, вы знаете прекрасно, да, поэтому очень много было у меня работы, новогодние праздники, корпоративы и все такое. Ну, в общем, сейчас уже все прошло. С прошедшими всех праздниками. Поздравляю. Напишите в комментариях, как вы провели эти, как вы встретили праздники. Можешь поделиться своими историями, я почитаю, посмеемся вместе. Потом расскажу, у меня тоже много происшествий произошло. В общем, друзья, сегодня какой формат у меня ролика будет? Мы сегодня отойдем, да, не будем не готовить, это точно. Мы будем сегодня, я кое-что заказал в магазине из 3 букв. Ну, вы, я думаю, догадаетесь, что за магазин из 3 букв. Это его так называют все. Ну, это ДНС, да. Не будем открывать большую тайну этим. Так, ребят, в общем, сегодня будет не путешествие, сегодня будет не, как обычно у нас на канале готовка. Готовим вместе, рубрики тоже не будет. Сегодня у нас будет сборка ПК, как ни странно. Заказал я, ребята, новый компьютер для Даниэля, поэтому сейчас будем вместе с вами его собирать. Ну, компьютерное железо рассмотрим, какое, естественно, что там входит в эту сборочку, и сейчас покажу вам. В общем, ребята, что, поехали сборочку делать. Так, друзья, в общем, собирать мы сборку будем. Я уже говорил, сегодня наше видео о сборке компьютера. Собирать мы будем компьютер. Почему-то ребенок у меня захотел от фирмы MSI. Почему так, я не знаю. Как бы ему, наверное, понравилось. Зашла фирма MSI в чем-то, где-то. В общем, захотел, значит, будем собирать на фирме MSI. В общем, друзья, основа, материнка нашей системы будет B650 чипсет, сокет AM5, не AM4, а AM5, ребята, да. Это Mac B650 Tomahawk Wi-Fi, материнская плата. Вот так вот она выглядит. Вот такая вот эта, увесистая очень такая, не весит килограммчика, наверное, 2 точно. Тяжелая увесистая плата, у нее очень хорошая зона VRM, 17 фаз питания, ребята. Вот так вот она выглядит. 4 планочки, получается 3 M2ME накопителя, армированная PCI, экспресс армированный. Еще хороший звук у нее очень, у нее отличнейшие эти стоят, поэтому как бы очень хороший звук. Так, сокет M5 я уже говорил, хорошая зона VRM, 17 фаз питания. Единственное, у нее недостаток в чем? У нее недостаток, у нее не 8-слойная печать, но это больше для разгона, да, кто в разгонах занимается, не поймут. Не 8-слойная печать, 6-слойная. Почему-то MSI, они вот больше у них всех материнских плат 6-слойная печать. Не знаю, с чем связано, как бы это к ним вопрос. Но факт тот, что в принципе эта плата тоже поддается разгону. Почему именно эта мать? Ценник у нее, да, не дешевый, но факт тот, что эта мать на дальнейшее, если сокет M4, вы знаете, он был 10 лет актуален, да, то M5 будет актуален тоже, я думаю, что не меньше 10 лет. И как бы в любой момент можно будет получить апгрейд. Как бы поэтому очень заделом на будущее это все делается, как бы, ребята. В общем, вот так выглядит задняя стеночка у нее. Это Flash BIOS, ребята. Дальше HDMI, как он, порт называется-то? Как называется порт? В общем, поняли меня. Короче, этот. Потом 2,5 гигабайта интернет, хотя у нас 2,5 гигабайта и нет здесь. Получается прошивка BIOS, флешки 2.0, потом 3.0, 2.0, Type-C разъемы, Wi-Fi, ну и аудио разъемы.
Так, друзья, ну что, советую всем ее сразу прошивать. Почему? Потому что BIOS на M5, он сейчас как бы не очень. Потому что новая, как бы это, ну уже не новая, как бы 24 год, до 22 он был выпущен, не новый, но все равно косяков много и их исправляют. И исправляют как? Естественно, BIOS. То есть советую, друзья, сразу прошивать BIOS. То есть после покупки вставляете флешечку, подключаете ее к этому питанию, накидываете на нее питание и перепрошиваете BIOS. Можете перепрошить, в принципе, когда соберете уже компьютер. Но я буду прошивать сейчас непосредственно, потому что мне так проще, мне так удобнее, друзья. В общем, сейчас переключусь и будем прошивать BIOS. Так, друзья, питать нашу систему будет вот такой вот блочок дипкуловский DQ750MV2L, 750 Вт он. Так, сейчас покажу его, как он выглядит. Он модульный. Вот такой вот очень хороший блок питания, ребята. У него, во-первых, японские конденсаторы стоят, если не ошибаюсь, от Seasonic. Поэтому он довольно-таки хороший, с запасом. Как бы я его брал. По 12-вольтовой линии он 62 ампера. 744 ватта, ребята. Так что сами думайте, да, что это не какой-то там ноунейм, потому что многие экономят на блоках питания. Ребята, экономить на блоках питания нельзя. Компьютер – это такая вещь, что любой перепад напряжения, ребята, у вас улетят все запчасти. А так они у вас останутся живы. Поэтому, ребята, не экономим на блоках питания. Значит, что я сейчас делаю? Буду шить материнскую плату. Так, итак, друзья, я подключил материнскую плату к питанию. В общем, что вам нужно сделать? Смотрите, для прошивки BIOS нужно подключить, во-первых, 24 и подключить питание процессора. Питание процессора подключили, 24 воткнули. Не надо все подключать, потому что одной вполне достаточно для прошивки. Далее берете флешку. И вот видите, где получается, где здесь BIOS. Вот BIOS обведенный. Вот видите, куда я вставляю? Вот так вот. Вставили флешку. Перед этим ее нужно отформатировать обязательно. Формат FAT32 и записать на нее последний BIOS, который вы скачаете на сайте MSI. То есть последний BIOS скачали на сайте MSI, потом переименовать файл нужно msi.rom. msi.rom. Получается все английскими буквами, неважно какой раскладкой, верхняя, нижняя, без разницы. Записали все. Файл он определит и будет перепрошить BIOS. Для того, чтобы перепрошить, ребята, запомнили, да? Включили, подключили, теперь включаете блок. Блок включили. Дальше что нужно сделать? Нажать 3 секунды флеш BIOS. Раз, два, три. И бросаете. Все, теперь, друзья, смотрите. BIOS определился, видите? И горит, получается, ну как, идет загрузка. То есть мигает лампочка. Вам ни в коем случае, прям вообще от слова совсем, нельзя ни в коем случае отключать, пока не погаснет лампочка. Пока моргает лампочка, идет перепрошивка, друзья. Самое главное в это время, чтобы у вас не выключили свет и все остальное. Молимся теперь, чтобы у нас свет не выключили, и ждем, дорогие друзья. Для вас это будет, не знаю сколько, я потом скажу, сколько будет прошивка. Как бы этот, видите, светодиод моргает, значит прошивка идет нормально. Значит последний BIOS, он прошивается. В общем, ожидаем, друзья. Так, друзья, в общем, с первого раза не получилось у меня завести. Получается, пришлось флешку менять. В общем, флешку поменял, все нормально, все заработало, видите теперь. И вот так должно гореть. То есть я прошиваю без ничего, ребят. Не вставлена ни память, ни оператива, получается, ни проц, ничего. То есть вот шьется BIOS. Еще раз напоминаю, подключаете просто процессор и подключаете 24 пин, то есть компьютера питания и питание процессора. Все, и можете шить. Так что, друзья, все. Потом скажу примерно по времени сколько. В общем, ребят, что получается? В общем,
Это у меня звонок такой, смс-ки. Так, в общем, ребят, смотрите, вот отключилась, получается, флешка. Блок питания тоже выключился, щелкнул, опять заработал, но горит только, получается, как проверка, потому что у меня не стоит процессор и не стоит DRAM, да, он на DRAM зависит на процессе. Флешка сама отключилась, это перестало этот. Ну, я думаю, что материнская плата прошита, поэтому можно просто отключать. Отключаем. Все, там моргнуло, все. Я думаю, что материнскую плату мы прошили. Поэтому, ребят, начинаем сборочку. В общем, ребятушки, в комплекте с материночкой вот такие вот наклеечки шли. И что ж. Кстати, прикол, хотите? Короче, дергал, провод решил так оставить, пристегнул, назад вытащить не могу. Блин, реально, такие тугие. Не знаю, как они их делают, но прям капец. Так, друзья, ну что, начнем сборочку. В общем, сокет сразу посмотрим, как он тут. Оп, новенький, как на Intel прям сделано уже. Так, ну по сокету вроде бы все отлично, ножички нигде не замяты, все прям прекрасненько, красивенько. В общем, друзья, за процессор у нас будет, естественно, сокет AM5, рязанчик. Это Ryzen 5 7500F. Почему F, ребят? Потому что без встроенного графического ядра, это раз. Бралась сборка бралась специально под HD игры, поэтому как бы HD игры это наше все. И, естественно, карту я потом покажу, видеокарту, которую взял. Ну что, друзья, давайте установим наш сокет. Вот так. Красавчик. Встал. Закрываем. И закрываем. Так, все. Наш процессор установлен. Теперь, друзья, что я брал? В общем, память взял, тоже уже говорил, MSI. Это Spectrum M390 на 500 гигабайт. Всего, ну, я думаю, хватит нам 500 гигабайт. Это, в принципе, нормальная память. Сейчас распакуем ее и посмотрим, как она, что она из себя представляет. Так. Все новенькое, все запечатанное. Так, а может быть здесь проще было достать, а я не туда полез. А, ну все запечатано получается. Так. Короче, в принципе, ничего здесь и нет. Получается инструкция и инструкция. Больше ничего. Так, кстати, а куда я отвертку делал? А вот отвертка моя. Так, теперь снимаем радиатор. Так, распечатываем нашу память. Как тебя тут достать-то? Ничего примечательного, ребят. Как бы, в принципе, кто снимает, кто не снимает, как себя ведут, да. Но я думаю, в принципе-то ничего страшного не будет. Если я эту MSI-ку наклейку, она здесь такую фактическую роль имеет, я ее просто вот так сделаю и все. Больше, как бы, я не думаю, что она прям нужна. Там если что, назад мы ее клеить не будем. И вставляем наш. Так, все, есть, вставил. Кстати, здесь на второй, получается, на вот этот индекс, здесь везде есть. В принципе, наверное, запасные идут. Но они одинаковые, в принципе. Здесь стоят везде защелки. Ну и устанавливаем, ребят, радиатор. Отдираем защитную пленочку. И ставим радиатор. Так, все, установили радиатор. Теперь что у нас переходим? Переходим к оперативной памяти. Так, друзья, за оперативочку у нас будет
Kingston Fury с RGB подсветочкой. Вот такая вот память. Так что вот так она выглядит. AMD Expo, ну, Expo, вы знаете, что это профиль, в принципе, тот же самый, который XMP. Профиль тот же самый, но только он у AMD называется Expo. Так, ты как открываешься? Что ж вы все через пень-колоду открываетесь? Так. A few moments later. Без ножа никак не откроешь. Так, друзья. Здесь что у нас? Наклеечка и инструкция. Но инструкция нам не нужна, наклеечка нам тоже не нужна. Так, друзья, что это у нас получается? Так, оперативочка. Здесь ничего, в принципе, не написано такого. Так, теперь посматриваем. Так и так. Так и так. Оперативу, ребят, вставляем во 2-й, 4-й слот. Вот такая вот красота. Kingston Fury Beast. Хорошая оперативка. Прям великолепная оперативочка. Так что, друзья, оператива вот так выглядит. Оп, видно? С RGB подсветочкой, как новогодняя елочка прям. Ну и вставляем. Так, не так, наоборот. Раз. И два. Так, все. С этим мы подключили. Оперативу мы поставили. Вот так это выглядит, друзья. Так. Ну что, перейдем теперь непосредственно, господа, к корпусу. А корпус у нас, ребята, будет вот такой вот. MSI Forge 112R. Сейчас будем его распаковывать. Так, сейчас вот это уберем все. Наклеечки тоже. Эти тоже. И поворачиваем флешку сюда. Что, ребят, распаковываем корпус, посмотрим, целое ли стекло. Доставка к нам длинная. Кстати, сейчас еще прикол расскажу. Водянку мне везли по морозу минус 30, ребята. Так что я даже не знаю, жива ли она. Она замерзла полностью, короче, я ее достал. Она, в принципе, как холодильник была. Так, ну что, друзья, посмотрим, что за корпус. Переворачиваем и достаем. Так, как тебя достать-то? Все, пошел. Вот такой вот корпус, друзья. Вот такой. Стеклышко закаленное, это не акрил. Поэтому все шикардосно. Все красивенько. Ну, красивый на вид, что сказать могу. Отлично выглядит. Сейчас посниму. Вот такой вот, друзья, корпус. LED подсветочка. 2.3.0. Микрофон, наушники, перезагрузка и включение, кнопочка. Сеточка. Пилевичок. Сюда будем устанавливать нашу водяночку. Наверх 3 вентилятора.
все RGB-шки, подсветочка идет. Вот такой вот корпус. И видите, так получается 3 вертушки, одна на выдув, 3 спереди. Вот такой логотипчик, друзья. И сверху будет еще 2. Получается вертушечки. Ну как-то так. Так, друзья, у нас наборчики, значит, смотрите. Это в системнике. 2 заглушечки. Такие. Вот видно, да? Потом стяжечки. Пакетик болтиков, что нам сейчас будет нужно, стяжки для проводов, 5 штучек, и это у нас что? Ага, это у нас на питание, получается, кулеров, получается, на продление, то есть один в один папа-мама. Питание и питание. Так, ну что, друзья, сейчас открываю. A few moments later. Так, вот стеклышко. Ну, стеклышко, вам хочу сказать, такое не маленькое, скажем так, миллиметра 4 точно есть. Так, пока убираем его в сторонку, друзья. Вот такие вот на резиновых прокладочках закруточки. Неплохо сделано. Учитывая цену корпуса, сделано, как сказать, неплохо. Так, друзья, смотрите. Значит, здесь еще есть, получается, контроллер RGB подсветочки на таких липучечках. Ну, тем не менее, он есть. SATA 3.0. Это HDD. Получается, это у нас идет подключение передней панели. Это задний вентилятор. Кстати, все RGB, получается, вентиляторы, друзья. Так, это у нас на подсветочку идет. 3, не, или трехпиновый, получается, трехпиновое питание трехпиновое. Они что, не управляются, что ли, получается? Без управления? Ну, сейчас посмотрим мы. Так, ну это на первое. Ну да, друзья, трехпиновое питание получается. Такие салазки у него 2 получается, под жесткий диск, под SSD. Но один я SSD буду ставить. Обычный накопитель я уже поставил в этот материнку M2ME получается. И я обычный SSD-шник поставлю со своего старенького компьютера Pantera Apace. Короче, этот. На сколько он? На 512 тоже. Ну, будет терабайт. И плюс засуну потом еще жесткий диск сюда. Чтобы было под файлопомойку, так сказать. Так, это у нас питание 3 получается. Это у нас вентиляторы все подключены. А RGB включено, а питание не включено. Ну, я думаю, на 3 мы запитаем, получается. Папа и мама. А один подключим так. На выдув. Так, это у нас SATA питание и RGB подсветка. Это в материнскую плату. Так, друзья, смотрите еще какой момент. В общем, в интернете я смотрел за этот корпус, да, и никто не рассказал, как это все подключить. Сейчас установим материнскую плату, и я расскажу вам, как это все подключить правильно, потому что нигде это не было указано, нигде никто не рассказал это толком. Так что, друзья, смотрим и ждем. Так, друзья, 6 штучек, вернее, да, 6 штучек у нас установлено, получается. Ножик под материночку, и нам еще нужно установить еще, получается, сколько?
3 штучки. Да что ты? Крутить не могу. Так, еще. И еще одну. Где-то здесь есть. Так, и закрепляем. Так, друзья, это установили. Получается, 6 штучек крутили. Теперь устанавливаем нашу материнку. Оп. Где-то здесь. Nice. И устанавливаем мать. Кстати, сзади я не смотрел, как выглядит. Так. Вы у нас сразу назад. Провода. Так, и устанавливаем. Слушай, надо было снять этот. Хотя, в принципе, не важно. Знаете, что забыл? Сразу прикинуть видеокарту. Так, друзья, карточка у меня вот такая вот. Тоже MSI-ка. Это у нас RTX на, получается, 4060 Ti. Вот так выглядит, ребят, карта. С бэкплейтом. Все как положено. Вот такая карточка. Чуть-чуть пыленькая. Она у меня стояла уже. Ну, в общем, вот так вот, друзья. И что я, в общем, забыл? Прикинуть карту и выломать сразу, получается, сколько мне нужно этих слотов. Это значит, мне нужно будет верхний нет. Раз и два. Два слота, значит, выламываем. Второй и третий. Материнскую плату чуть-чуть уберу, потому что ломать неудобно будет. Так, значит, вот так. И выламываем. Раз. И два. Вот так вот. Так. Теперь устанавливаем нашу материночку на свое законное место. Так, здесь все совпадает. Здесь у нас все вроде совпадает. Так, и устанавливаем, друзья. Используем вот такие. Используем вот такие, получается, эти маленькие, чтобы прикрутить. Так, ходил, вот она, отверточка наша.
Так, друзья, все, материночка у нас установлена. Вот оно все посажено на свои места. Друзья, вот так это выглядит. Ну что ж, теперь начнем подключать. Так, друзья, за охлаждение у нас будет отвечать вот такая вот водяночка компании MSI на 2 вертушечки. Вот таких вот. В общем, мне водяночка понравилась. Она тоже RGB-шка, это тоже светится. Mac Car Liquid 240R V2. Вторая ревизия получается. RGB Mystic Light. Фирменное управление получается. Мастеринская плата у меня тоже MSI. Так что Даниэль как просил, так мы ее исполняем. Все MSI. Вот такая вот водяночка. В принципе, двухсекционочка. Сделано, в принципе, очень добротно. Медный пятачок. 2 вот таких вот кулера. Посмотрим. Сейчас начнем собирать, друзья. Вот такая, ребята, системка получилась. Вот такая. В общем, ребят, вот такая вот штука получилась у меня. Сел у меня полностью, получается, и камеры. Вот так выглядит. Подключился, кабель менеджмент сделал. Все сделал. Вот такой вот получился у меня компьютер. Так что, ребята, вот так вот. Настройка удалась. Все сделал. Все замутил. Короче, сейчас буду BIOS настраивать. Но я думаю, это вам уже не интересно будет. Так у меня камера одна, вторая села вообще полностью. Поэтому не подснял. Хотел подснять полностью сборку. Ну, можете порадоваться. В общем, пишите комментарии внизу. Подписывайтесь на канал. Дальше будет еще интересное видео. Сниму потом и начнем стримить. И все остальное теперь можно делать. Так что, друзья, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи!